мне позвонила Даша, она была в истерике, но ребенок запереживал от меня, а я уже была, честно, в шоке. Ну, страшно это было. Они, их забрали бабушкины соседи на машине. Я забила тревогу, когда у нас там появлялась изредка связь, и бабушка говорит, они начали приходить в дом, ну, проверять, интересоваться, чьи дети. Но, ну, на тот момент э, ну, стало страшно мне, по той причине, что детей очень многих вывезли с Украины. По сегодняшний день ну, неизвестна их судьба. Это было тяжело, трудно. И когда на эпицентр заехали. Ну, эмоций было много. Но я говорила, спасибо, что они остались живы все. Тяжело було. Марія, а де були дітки, коли почалася повномасштабна? Я знаходилась в місті Запоріжжя, а діти знаходились з села Терпіння, вони навчалися там у школі. Коли почалась, ну, розпочалась війна, мені дзвонили 6:30 діти. Був масштабний взрив, великий дуже. І їх повезли до бабушки в село Світлодолінське. Там бабуся проживала, вона тоді була офіціальним опікуном. Нас розбудили в п'ятій ранку, почалась паніка по всій школі. Прибігли дві сістри одного хлопця з нашої групи, почали там плакати, говорити. Ми спочатку в це не повірили просто, щось ходили, там сміялися таке. Потім, коли, ми почули вибух, ми вже все поняли. Моя сестра Даша почала плакати переживати за тітку мою. Потім ми їй подзвонили, сказали про їх. Забирали мого нашого сусіда і нас якраз підвезли туди, к бабусі. Я зробила тривогу, коли да? У нас там появлялась изредка связь, и бабушка говорит, они начали приходить в дом, ну, проверять, интересоваться, чьи дети. На, ну, на тот момент э, ну, стало страшно мне, по той причине, что детей очень многих вывезли с Украины. По сегодняшний день ну, неизвестна их судьба. А скажите, пожалуйста, как выезжали дети? Пропала связь примерно где-то на три месяца. У меня связи вообще с ними не было. И получилось так. Я вышла на курте в городе Запорожье. У меня есть переписка с ним mm -hmm. и со Златонекрасова. Mm -hmm. И мне эти люди не помогли. Потому что я знаю, был автобусы эвакуационные. Я просила их забрать в мирном, когда детей забирали с приюта, моих детей никто не забрал. Я решала это все своими путями. И получился такой период, что там начали выпускать пожилых людей и с детьми. Можно было. Так как у мужчин тогда там жесткий был контроль. Ну, всех очень проверяли и мало кого там пропускали. И появился такой человек. Его, назову, его зовут Миша. Он. Ну, я не буду говорить, кто он. и Он с села терпения. Он, он ко мне обратился через телефон, что он может мне помочь вывести бабушку с детьми. Как раз получился такой вариант, что. Ему это удобно было, приехать сюда и вывести детей. Я с, с учителями школы-интерната, за всего терпения, созвонилась. Я передала деньги для того, чтобы им скупились там ну, еды побольше, потому что сказали, примерно надо брать на трое-четверо суток. Я передала деньги, там им скупились, и они выдвинулись сюда. Трое суток это было Они сюда, виходить, приїхали вже 17 мая. Які перші емоції, э, що відчували, коли побачили дітей і <фух> бабушку? Це було тяжко трудно. Я на епіцентр заїхали. Ну, емоції було много. Ну, я говорила спасибо, що не остались живуть. тяжело было. Бабушка сюда приехала, спасибо ей огромное. 78 лет она дорогу очень тяжело перенесла. И в последний момент, она здесь у нас неделю была, в последний момент она уехала туда по той причине, что у нас дедушка был инфаркт и инсульт. 9 лет он. И она поехала, потому что он там один остался. И, ну и дедушки в этом году у нас не стало. Бабушка у нас одна осталась. Коля у нас занимается боксом. И два года назад ну, я пришла, на него так посмотрела со своей стороны. Я просто как-то занималась вольной борьбой. И у меня так случилось, что я ушла со спорта. И по той причине, у меня был варикоз на ноге. Ну, мне нельзя было даже заниматься. И я по своей воле ему предложила, что он пошел в спорт. Это все-таки ну, здорово, здоровый образ жизни ведется. И естественно, ну, мужская такая какая-то тренера рука, которая его ставит на истинный путь. И он занимается уже два с половиной года. Есть и... успехи, большие очень. В основном у него первые места, очень много их. И ну, я горжусь этим. Была Германия недавно, и мы не смогли туда попасть, по той причине ну, финансовые возможности нас немножко подвели. А скільки потрібно для того, щоб Коля виїхав за кордон і приймав участь у чемпіонатах? Ну приблизно для того, щоб поїхати в Італію, це буде середини весни, по-моєму. ну, приблизно євро 900. Тому ми звертаємось до людей, які не байдужі в такій ситуації, і щоб нам допомогли. А скільки в тебе медалей вже і в яких змаганнях ти вже приймав участь? У мене далося три медалі. Та 22 диплома я був у, Дніп... у місті Дніпро у місті Дніпро, в місті Броварай і трохи в Києві був. Ну, я там просто гляв. Mm -hmm. Там з тренером та з тренером та командою. Кажуть, що ти вже і навіть і гроші заробляєш спортом. Ну 23 ноября я е, був на змаганнях, присвячений дню погибшим воїнам. Запоріжжю і я заробив перше місце та три тисячі гривень. То мрієш бути чемпіоном? Напевно, стати чемпіоном Європи та ми, та чемпіоном миру, щоб Україна була вільна.